Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите мне в WhatsApp. Также у меня есть различные ритуалы. Есть чистка плюс защита, есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Это вот тут один такой вот ритуал универсальный. Также есть ритуал на привлечение клиентов, сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле, в сфере каких-либо услуг, вот такой ритуал очень хорош. Также есть ритуал на... Что там? На привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Я работаю с высшими энергиями, придет ваш мужчина по судьбе. Далее есть ритуал на сбалансирование, поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Также есть еще ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал только для взрослых. Там нужна практика, там нужна осознанность. Также у меня есть еще обучающий курс на колоде Таро Уэйта. Это базовая колода. Если на ней научитесь, на любой колоде Таро сможете работать. Стоимость такого курса недорого, всего 5000. Вообще такие курсы от 10, от 20 даже есть. Там у меня 47 видео. Я скидываю вам их в WhatsApp полностью, весь ваш курс. В свободное время хотите, занимаетесь, закрыли, позанимались, закрыли. Скидываю полностью весь курс вам в WhatsApp. Вот я по-русски объясняю, говорю. Полностью все 47 видео. Памяти они занимают не так много, даже 4 гигабайт нет. Ну, потому что это когда видео, то там, конечно, будет много памяти. А когда из WhatsApp по WhatsApp, то не так много. Вот, 47 видео там. Полностью объясняю, делаю расклады, базовые все расклады, какие вот мы делаем, допустим, ну, там, мое ближайшее будущее, там, допустим, что было, что есть, что будет, там, на мужчину. Ну, в общем, такие всякие различные расклады делаю, чувства, мысли, действия мужчины. Вот. Делаю также расклад магический, там, если магия на вас. В общем, все эти делаю расклады и все объясняю, взаимодействие, как, что, чтобы вы знали. Полностью там все рассказываю от мастера, ну, от новичка до мастера. Вы сможете обучиться хоть для себя, хоть на широкую публику. Есть люди, которые уже работают на YouTube, на Дзене. Да, после моего, да, обучения. И есть еще у меня консультация, как стать творцом своей реальности, как силой мысли привлекать в жизнь все желаемое. Стоимость такой консультации 3000. Ее можно получить в подарок. Кто приобретает 3 ритуала, она идет уже в подарок. Кто приобретает все ритуалы, тогда идет в подарок и консультация, плюс еще расклад, мои дорогие. Все, заходите также в описании под видео, там будут ссылки на другие мои каналы, на Дзен, да, и также на телеграм-канал. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под видео. Давайте посмотрим, гремит, стучит, что у вас на пороге, что стоит, что дверь открывает, и на порог, что ступает. Гремит. Стучит. Небольшой сегодня раскладик сделаем. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог ступает. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, она сразу, и на порог ступает. Ну что, так. Гремит.
Но гремит то, что вы войдете в свои энергии, энергии королевы жезлов. Идет новая энергия в вашу жизнь. Также здесь... О, потухло все. Так, а что, где мне взять-то? У меня тут нету ничего. Ну, значит, будем без свечей, к сожалению. Да. Ладно, смотрите. Здесь, во-первых, гремит энергия по королеве жезлов в вашу жизнь. Повышение энергии через, девочки мои, наверное, будете вы садиться как-то на диету, что ли. Как-то вот здесь по карте умеренность, умеренное питание будет у вас, и вы сбросите достаточно много веса лишнего. И, конечно же, у вас появится очень много энергии. Да, может, морковная диета, морковный сок, может, будете пить, я не знаю. Кстати, морковь, она очень полезна для кожи. Да, чтобы не висело, когда человек сбрасывает достаточно много веса. Девочки, я вижу, что вы займетесь именно своим питанием, своим здоровьем. Очень сильно можете здесь, ну, так скажем, схуднуть, но в то же время я вижу, это пойдет вам на пользу. Ваша энергия, наоборот, как-то раскроется, понимаете? Да. И еще я вижу здесь гремит любовь, лакс, это чувство, это эмоции, это деньги. И также, конечно же, какой-то союз идет в вашу жизнь, пара людей, которые будут тут летать высоко, видеть далеко. Любовь такая необычная идет в вашу жизнь здесь, я вижу. Мужчина будет какой-то поддерживать вас во всем здесь, во всех ваших начинаниях. Вот, и также деньги. Но идет сотрудничество какое-то, сотрудничество с человеком, да, который, знаете, поможет вам взлететь, что ли, почувствовать невесомость какую-то, почувствовать свою силу и мощь. Союз такой идет в вашу жизнь. Да, вот эта любовь вас окрылит. И не только вас, но и человека этого окрылит. Вот, смотрят мужчины, женщины, мои хорошие девочки, да, но в основном, конечно, женщины. Вот какой-то мужчина вас будет поддерживать во всем. Вы аж тут будете просто летать на крыльях счастья. Это у вас гремит, стучит. Ну, полностью заканчивается ваша трансформация. Вы выходите из каких-то темных программ, из тьмы к свету идете, понимаете? И полностью вы здесь трансформируетесь в бабочку. Видите, крылья у вас вырастают. И вот вы из тьмы выходите, наконец-то, видите этот свет в конце тоннеля, да, и уже знаете направление. Вы здесь все свои программы темные сможете оставить позади. Вы больше не будете их подсвечивать. Вы будете подсвечивать только нужные программы вам, которые выведут вас к свету, к счастью, к радости, к солнцу и к достижению всего желаемого. Далее, мои хорошие, здесь еще у вас стучит то, что работа, которая будет приносить приличный доход. Работать будете, скорее всего, на себя. Здесь женщина вкладывается в свою работу с любовью и получает достаточно много. Также я вижу поддержку какую-то от человека, мастера в ваших начинаниях, в вашей работе. Вот. Все ваши планы будут здесь тоже сбываться, я вижу. Какие планы вы задумали, уже есть у вас какие-то задумки, я вижу. Они все будут реализованы. Но мне больше всего, конечно, нравится то, что вы идете к свету и больше не хотите вы жить в каких-то страданиях, знаете, подсвечивать в жалении себя, вот это все. Вы это все оставляете позади и идете именно в свое счастье и свое процветание. На пороге стоит.
Ну, вы свою ценность здесь познаете. Да, императрица. И перестанете вы чего-то бояться здесь. Полностью у вас страхи уйдут какие-то. И вы войдете опять-таки в свое процветание. Вы поймете, что вы не вот эта зайка-трусишка, да, а вы тут олениха, девчонки. Ну, тут прекрасная косуля, правильно, наверное, да, говорится. Олень это олень, а женского рода, наверное, косуля. Вот тут прекрасная косуля, у нее тут рога все такие процветают, видите? И вы поймете, что вы не тот зайка серенький трусишка-то, который боится всего, а вы прекрасная косуля, которая достигает больших успехов. И после этого, знаете, вот тут карты, как говорят, о чем мне. Когда-то вы были вот в такой пятерке пентаклей, да? Внутренний был, ну, не то, что духовный мир был, как сказать, слово-то забыла, блин, вот в потоке, вы не знали своего потенциала, вот так скажу. Из-за этого боялись всего. Ваш потенциал начнет раскрываться, понимаете? Вы скажете, я вам что тут, тварь дрожащая, что ли, а? Вот, но прошли вы здесь, я вижу, такое в жизни, кому ни сказки сказать, ни перо описать. Но это был таков ваш внутренний мир, понимаете? Много программ тяжелых у вас было внутри заложено с детства, через которые вам пришлось пройти, чтобы выйти в свою ценность, в свою значимость и в любовь к себе. Много тяжелых программ вы здесь проработали, я вижу. По пятерке пентаклей, когда вы себя не ценили, вы не видели своей ценности, потому что с детства, скорее всего, вас обесценивали. С детства. Вот ребенок мне об этом говорит в первую очередь. Вот ребеночек, это детская какая-то ваша внутренняя часть была обижена очень сильно, ребенка вашего внутреннего, даже не внутреннего, когда вы были ребенком, и вот этот внутренний уже вы выросли, а ребенок тот самый внутренний у вас остался же. И вот именно вы излечите того самого внутреннего ребенка, потому что пока вы его не излечите, вы не сможете выйти в свое процветание. Какие-то есть программы у вас с детства идут, где вы перестали любить себя, ценить себя. Вы считали себя какой-то... Вы себе даже не были нужны. Вот такое впечатление у меня здесь складывается. Вы себя не любили, вообще не любили. Потому что когда-то было очень много боли у вас в детстве. Какие-то программы тяжелые у вас. Вы вот этого ребенка внутреннего сможете исцелить. Да, представляете, исцелить своего внутреннего ребеночка. Да, вот императрица и вот ребенок. Ну, у кого-то еще беременность, кстати. Но прежде чем вы забеременеете, вы полностью исцелите своего ребенка. Шут это ребенок тоже, внутренний ваш ребенок внутри. В большинстве своем это даже может быть не про беременность, а про то, что этот ребенок обретет свободу. Свободу попугаем, как говорится, да? Свободу вы обретете, вот эту внутреннюю свободу, когда ваш ребенок будет жить и наслаждаться этой жизнью, как в детстве. Вы забыли, что это такое, я вижу. Столько пережили, потому что были тяжелые программы у вас в роду, может быть, родовые программы. В общем, болевое тело ваше было, вот это внутреннее ваше эмоциональное тело, оно очень у вас пострадало в детстве. Наложены были очень сложные программы, которые, конечно же,
вводили вас в очень тяжелое состояние, где вы не могли справиться с тяжелыми какими-то ситуациями в жизни, потому что вот на этого внутреннего ребенка искалеченного вы притягивали таких людей и такие события. И вы, это как, знаете, такой снежный ком. Он растет, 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 как лавина. И даже не лавина, а вот именно снежный ком. И там внутри вот этот ребенок ваш, вот в этом снежном кому, ой, такое показывают. В общем, вы прошли, конечно, тяжелая судьба была, но вы не остановились, вы стали прорабатывать. Может быть, вы будете ходить к психологу, чтобы излечить своего внутреннего ребенка, чтобы выйти в свою истинную суть, что вы императрица, что вы ценна. Цена не только для себя, но и для всего мира. Понимаете? Потому что вы здесь забыли свою ценность. Вы ее потеряли еще в детстве. Такие программы были наложены, страшные, когда вы притягивали в свою жизнь на эти программы много людей, которые вас обесценивали, которые вас обесценивали просто. Я вот вижу, просто... И знаете, никто не виноват же, по сути дела. Вот эти программы надо просто убрать из своей жизни и больше их не подсвечивать, чтобы выйти к свету, к радости и к любви к самой себе. И тогда, когда вы полюбите по-настоящему уже себя, ценность свою познаете, в вашу жизнь будут приходить именно только такие люди. Потому что вы будете уже не будете притягивать учителей. Вот это на пороге у вас уже стоит. Когда вы сможете увидеть вот эту боль, вот эти программы, да, и излечить их. Кому-то, да, к психологу надо походить, явно. Далее, мужчина тут идет в вашу жизнь, дверь открывает. Какой-то мужчина. Гулфакси. Конь. Конь, какой-то конь идет, девочки, к вам. Может быть, в год лошади рожден этот человек. Да. Вы как инь и ян, инь и ян. Дополнять будете друг друга очень сильно. Как родственные души, у кого-то близнецовые пламена. Здесь два человека, которые очень схожи. Душа как одна на двоих у вас. Да. И также вот эта карта мне говорит, как вот, знаете, инь и ян. Инь и ян. Как свет и тьма сойдутся вместе для союза. Да. Но не в плохом смысле свет и тьма. Тьма, вообще тьма, переверните это слово, мать вообще. Тьма, мать. Мать и тьма. Вообще тьма это мать. Это через тьму все идет рождение. Когда свет проникает во тьму, вот Пурушу и Пракрити, вот Пурушу это свет, Пракрити это тьма. И вот когда свет проникает во тьму в эту, освещает ее, проявляется вот эта матрица, вот какую вы видите. И вот какая у вас тьма внутри, такая и матрица у вас. Чем больше света во тьме вашей, в каждом есть свет и тьма. И вот чем больше проходимость света через вашу, так скажем, структуру, эту матричную структуру, так скажем, да, такой вот мир вы видите. Много тьмы внутри. Тьму будете притягивать людей таких же темненьких. Поняли, да? Чем больше проводимость света через вашу матричную структуру, через тело, так скажем, да, тем будет матрица светлее. Вот. И идет человек в вашу жизнь. Вы с ним очень похожи будете.
Да, и вы здесь тоже такая королева Пентаклей, идете в свое процветание, кстати. Подключаются два рода, род матери, род по женской линии и по мужской линии, да, так скажем. Я вижу тут сундук, у вас скоро будет много денег, как сказать, много. Вы будете даже откладывать, потому что, ну, как бы будут, будут деньги у вас, и будете вы даже откладывать. Но не на черный день, а на что-то хорошее. И на порог вступает мужчина и ваша энергия королевы жезловой. Ну, здесь она не королева жезловая, конечно же, а Кинас, ну, это второй королева жезловая. Вот. На порог вступает то, что вы выходите из каких-то треугольных отношений, полностью закрываете их, эти треугольные отношения, и уже заканчивается ваша темная ночь души. Мужчина идет защитник, может быть, даже два мужчины у кого-то идут, но один как из прошлого, а один у кого-то из будущего, гость из будущего, девчонки, и либо вот-вот познакомитесь, либо уже из настоящего мужчина какой-то. Появится мужчина-гора, высокий, прямо бог такой, Тор, да. А другой здесь с какими-то мечами, кинжалами такой, знаете. И вот этот Тор его просто прихлопнет, и все, и нет, и нет того мужчины. Вот этот вот маленький, он из прошлого, а вот этот гора, он ваш будущий мужчина. Вот, вы с ним в пару входите. Вот он огонь тоже такой в вас зажгет, потому что он сам как огонь, как лава небесная, блин, лава с горы сошедшая, да, вот такой бог Тор, который вас здесь зажгет, зажгет. Также вижу, конечно же, девочки, ваша энергия очень сильно вырастет, и кто-то будет целительством заниматься, потому что эта карта тоже женщина-целитель, которая может прикосновением рук исцелять людей. Вот, заканчивается ваша темная ночь души, уже брежет рассвет и встреча с вашим человеком. Будете где-то сидеть, общаться, вот, и наслаждаться обществом друг друга. Вот это уже на порог вступает. Ой, на порог, да, стучит, на пороге стоит, да, на порог вступает. Все уже. Заработалось что-то я. Ладно, девчонки, давайте сегодня большой не будем делать раскладик. Порой бывает тяжело слушать часовые, да, расклады. Уже сделаем небольшой. Так, что вам Вселенная скажет? Высшая сила, ангелы-хранители и, конечно же, предки рода посмотрим. Так, так, интересно, говорят вам, сейчас у вас очень сильная природная интуиция, доверяйте ей. Природная интуиция и истинная картина мира. Сейчас на Землю опускается энергия Плеяд. Через эту энергию вы сможете глобальное видение свое открывать, и к вам будут приходить какие-то новые идеи. Так, высшая сила говорит вам: помогай. Помогай людям с наслаждением и радостью. Сфокусируйся на вопросе, как я могу помочь. И тебе будут отвечать взаимностью. Ангелы-хранители говорят вам: совершай добрые дела. Подкрепляй добрые мысли добрыми делами. Проси нас о помощи, и мы поможем тебе. И предки рода говорят вам: мужское и женское начало. Да, вот про что здесь также. Здесь у вас конфликт внутренний с вашим мужчиной, с вашим внутренним мужчиной. Я пока еще не читаю, у меня еще из потока идет вот эта ваша пятерка пентаклей. Не могу никак успокоиться. У вас было столько проблем в жизни из-за вашего вот этого конфликта внутреннего.
и ребенка вашего обидели, и у вас возник конфликт с вашим внутренним мужчиной. Скорее всего, у вас с отцом в детстве были большие какие-то недопонимания именно с отцом. Мне больше так идет. И из-за этого вы не можете обрести счастье в личной жизни, потому что не можете никак вот исцелить своего внутреннего мужчину. И исцелить, конечно же, своего ребеночка, который обижен, может быть, на всех мужчин на этой планете. Вот. Мужское и женское начало. Твой род благословляет тебя на принятие и гармоничное проявление мужского и женского начала. Пусть наша любовь ведет тебя. И аффирмация. Я чувствую и принимаю энергию как мужского, так и женского начала своего рода. И все лучшее, что в них есть. Я ощущаю поддержку своего рода через них. Оба потока наполняют меня. Вот вы сейчас примиритесь, я чувствую, потому что здесь именно почему вот вроде тут ни с того ни с сего вот эту королеву Пентаклей мне показали, да, подсветили. Видите, там два дерева яблони, это женское ваше начало, и дерево виноград. Кустарник, наверное, но не важно. Это мужское начало ваше. Вот, потому что предки, все они в ваших энергиях, все предки, энергия рода вашего, вся заложена внутри вас. И у вас какой-то есть конфликт, внутренний конфликт. И вот вы его разрешите и впустите энергию мужского рода, она будет литься легко через вас, и деньги начнут литься в вашу жизнь очень легко, потому что это все-таки прерогатива мужского рода, мужского вашего начала к зарабатыванию денег. Поняли, да? Вот. И здесь вы с этим примиритесь, найдете вы, излечите вы свою душеньку, своего ребеночка и своего внутреннего мужчину. Что в них есть? Я ощущаю поддержку своего рода через них. Оба потока наполняют меня. Я знаю, как и когда лучше проявиться мужской энергии, а когда женской. Эти противоположности сочетаются во мне подобно паре в волшебном танце, вот, который дарит мне восхитительные возможности, девчонки. Восхитительные, понимаете? Когда интуиция и логика в паре, потому что интуиция – это больше женское ваше начало, а логика, ум отвечает больше за мужское начало. И когда они в тандеме вместе, вы добьетесь невероятных вершин и процветания своего. Вот такой получился расклад. Я благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки. Подписывайтесь обязательно. У нас бывает очень весело. Конечно же, за помощь на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется. Так оно и работает. Когда мы отдаем с любовью, с радостью, с благодарностью, к нам приходит во много раз больше. Ну и, конечно же, взаимной вам любви, девочки и мальчики. До свидания.